Всем привет! Сегодня расклад на природе. У нас в воскресенье шашлык. Выждала я то время, когда должно пройти божественное мгновение. Хотелось бы показать всю эту природу. Поэтому, сладкие мои, вот этот дымок, чтобы в вашей жизни было тепло. Как всегда, не идеальный расклад, но, солнышки мои, стучит, гремит, на пороге стоит, что двери открывает, и чем сердце успокоит. Ваш самый любимый расклад, сразу говорю, из эгоистичных чувств. Кто меня любит, кто меня знает, прослушайте информацию, особенно для жителей Краснодарского края. Кто нет, перемотайте пальчиком, пожалуйста, не обижайтесь. Не совсем тот формат, к которому вы привыкли. У нас будет легкая сигнификация. Он, она и... постучит, гремит, вместе будут, не будут, что каждого конкретно ждет. Но мне очень нужна помощь, прям очень сильно нужна. Если вдруг есть хотя бы пару людей, либо один человек, который мне может помочь. Одна девочка может сразу. Есть у меня такая красавица Иночка в Анапе. Она для меня делает все, что может, а нельзя, но пока не получается. Котята, личная просьба. Спасите меня от Москвы. Просто спасите. Мне срочно нужно жилье на длительный срок в Краснодарском крае. Причем есть небольшие, конечно же, условия. У меня большая семья. У меня 3 прекрасных детей. Я еще сама красавица, да, так еще не замужняя тоже. Ну так, это шутка. Значит, что мне нужно? Если кто-то мне может помочь, в связи с тем, что у нас осенью произойдет, и включая до 2024 года, я могу гарантировать, да, не только спасти тех людей, кто мне поможет, 100%, я даю на это гарантию, я гарантирую спасти вашу недвижимость, все ваше имущество, при этом я буду платить. Просто помогите мне найти жилье на длительный срок в Краснодарском крае, чтобы была и школа не хорошая недалеко, да, и чтобы, можно было жить. Если такие любимчики есть, буду благодарна, и поверьте, все, что я могу, для вас сделаю. Если же, конечно, у меня пока их единицы, я все равно вас люблю, целую. Вот просто будьте счастливы. Так, а теперь будет неудобная поза. Извините, на четвереньках, тут еще солнышко. Наверное, вам будет плохо видно карты. Я так думаю. Тут просто у нас прошел дождик, я уже завяла в грязи. Нет, не в грязи. Ладно, тут папоротник. Я попробую рядышком с папоротником. Все знают, да? Поверье, с папоротником исполняются желания. Я хочу достать необычные карты. Они есть у Надюшки Таро, кто ее любит. А многие мои любят ее подписчики. Я честно скажу, я долгое время... Ой, дайте мне все-таки что-то под попу. Хоть что-нибудь. Хоть что-нибудь. Неудачные рисунки своего сына. Я возьму себе под попу. О, я на фоне папоротника. На фоне папоротника. Ой, вы упали. Не, нормально, тут все мои. Кому не нравится, тот выключит. Ну, давай, стой, мой телефон. Так, не обижаемся. Волна просто уже пошла, вот, все. Значит, любимки. Стучит, гремит. Будет сигнификация. Сделаю ее я на светлопровидце. Все вживую, как вы видите, без монтажа. Монтаж не люблю. В жизни так бывает. Но иной раз матушка природа помогает видеть истину. Это будет без вариантов. Смотрим сигнификацию. Ближайшая король, ближайшая королева. Мы посмотрим, кто он, кто вы. Ну, если смотрят мальчики мои, то, в принципе, кто она, кто вы, да, вы посмотрите. Светлый провидец. Ну, а далее мы с вами разберем, что ждет в ближайшее вас время. Хотелось бы вам сказать, да, что с осенью, с сентября-октября очень многие вспомнят мои слова. Осталось, в принципе, подождать 3-4 месяца. Но если кто-то поймет в свое время, что я не ошибалась, у вас есть шанс сейчас себя, как сказать, сохранить, да. Но решать вам. Так, ищем первую королеву, первого короля. У нас сразу пошли старшие арканы. Могу вам сказать, что отношения тяжелые, болезненные на сегодняшний день. Уже, в принципе, это 90% из 100. Что, о чем я могу говорить? У нас разве бывают такие ситуации, когда было бы что-то с точностью наоборот? Не бывает. Кстати, любимки,
Нету. О, первый пошел король. Король Пентаклей. Есть. Есть наш мальчик сладкий в трансформации. Могу вам сразу сказать. Внутри глубокий, внутри чувствительный, стабильный наш красавчик. Обеспеченный, у него есть финансы. Он прекрасно знает, где их раздобыть, как раздобыть. Но в своей жизни он получил неоднократную боль, есть любовь, есть любимая женщина, новая женщина, то есть это не супруга, уж простите меня за правду матку, да, мы слушаем сигнификацию. Это не супруга, это есть любимая женщина, причем реально любимая, причем реально зажигалочка, возможно, даже ведьма, потому что королева жезловая, она следующая идет, да, женщина, которая, ну, скажем так, треснула по голове хорошей сковородкой, и он понял, что он все это время жил не по программе социума. То есть человек, который считал, что у него все в норме, все хорошо, все замечательно, который считал, что у него есть стабильная работа, да, который считал, что он хорошо обеспеченный, вообще он бог, царь и бог, да, вот король Пентаклевый. Могу сказать, очень чувствительный на самом деле человек, в какой-то период, встретив женщину, вот эту вот королеву жезлов, вдруг понял, он лох, это судьба. Оказывается, в этой жизни можно просто жить, просто любить, просто быть счастливым, потому что она обезбашенная, потому что она свою судьбу строит сама, потому что она, если любит, то любит, потому что она внутри ребенок, но снаружи это будет сильная личность. Королевы жезла не бывает легкие, они свою судьбу держат в своих руках, да. Скажите этой девочке, да, ты должна пойти кому-то подчиняться, да, она в лицо посмеется, скажет, ребят, я не для того родилась на этот белый свет, чтобы кому-то подчиняться, да. Я понимаю, есть определенные вещи. Так, шашлык переворачивается. У нас шашлык с бараниной. Хочу, чтобы все почувствовали этот запах, все почувствовали это лето. У нас не лето, у нас весна. Но тем не менее, женщина, которая умеет держать свою жизнь в своих руках, она знает ответы на все вопросы, да, и говорить, командовать ей, I'm sorry, не на то нарвались. Поэтому здесь старшие арканы, одни старшие арканы, это судьбоносные отношения. Это отношения, которые не просто так даны для вас, вы оба должны измениться. Что король Пентаклей, что королева жезловая. Люди разных мировоззрений, люди разного статуса, да, разных, я бы даже сказала, достижений. То есть у кого-то может быть более финансово, да, более стабильно, а на душе пусто. А у нашей девчонки все наоборот. Может быть, пускай она крутится, как белка в колесе, да. Может, пускай ей кажется, что в этой жизни тяжело, но зато она свободна. Вот разница между мужчиной и женщиной. Это могут быть, кстати, муж и жена. Официальные, либо гражданские, но по сегодняшний день, I'm sorry, общего языка не нашли, потому что между ними много есть боли, много есть разочарования и недопонимания. Складывается такое ощущение, будто они вроде бы и вместе, а вроде бы и нет. Ну, а теперь я возьму ту колоду, которую Надюшка мне зажгла. Многие девочки писали, Наташа, вот аналог полной луны, классная колода, стоит 200 рублей на Вайбере. Я говорю, да ну, фигня какая-то. Не фигня. Надюшка доказала, что далеко. И я взяла эту колоду именно для того, чтобы сейчас сделать полный расклад. И мы с вами, мои сладкие, посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит, что двери открывает, и чем сердце вы успокоите, мои хорошие. Начинаем. Немного терпения, мои сладкие. Ну, либо перемотайте. Король Пентаклевый. Ну, что у него стучит? Гремит. I'm sorry, гремит. Что гремит у нашего красавца в этой жизни? Что гремит у нашей девочки в этой жизни? Девочка наша спешит жить. Сколько много сразу падает карт. Что стучит у короля Пентаклевого? Не по правилам работаешь, король Пентаклевый. Не по правилам. Перебарщиваешь. Ну окей. Что стучит у нашей девочки? Какие события развиваются? Так. На пороге что стоит у нашего короля? У девочки нашей жезловой что стоит на пороге? Что дверь открывает королю? Что у нашей красотки открывает двери? Ну, послушайте, как птицы поют, да? И, наконец-таки, чем сердце успокоит наш король? Чем сердце успокоит наша девочка? Сразу две карты. Такое ощущение, будто она уже знает.
Она знает, что она хочет. Ох. Такое послание, да, такое мимолетное послание для мальчиков. Ну, вдруг мне мальчики смотрят, да, это маловероятно. Не, мальчики меня смотрят, 2%. Запомните раз и навсегда. Я сейчас, прежде чем приступлю к раскладу, нельзя игнорировать девочек, особенно любимых. И запомните, как утро их началось, так их вечер и закончится. Только для вас. Это так, на всякий случай. Просто мое чудо решило, что оно может не сказать «доброе утро» и ждет, сейчас наяривает, да, и ждет, что я ему буду отвечать. Не буду. Помните, девочки, себе цену. Если что-то было более важно, чем сказать вам «доброе утро, мое солнышко, моя любимая», значит, пускай до следующего утра они будут с этим более важным, чем с вами. Вот возьмите себе это за правило. Так, король Пентаклевый, что у него гремит в этой жизни? Но я вам хочу сказать, что пипец у него гремит. Мало того, что он да, в этой жизни старается подчиняться социуму, но придет тот момент, когда он поймет, что он очень сильно и глубоко ошибался. Все люди и все, что его окружало, и то, что он считал стабильным, окажется, не дает ему плодородия, не дает ему развития. Нету здесь истинных чувств, нету здесь любви. То есть ему ждет красиво крышка, разочарование в своем окружении, разочарование в своем мировоззрении, да, разочарование в своих окружающих, потому что все, баста, кончились танцы. Говорить откровенно красиво. Он пытался прислушиваться к друзьям, прислушиваться к своим родным. Он пытался в этой жизни быть правильным. Ребят, правильно то, что идет от сердца, от души, все остальное, это нагромождение, да, это то, что мы пытаемся придумать, это то, что мы пытаемся визуализировать. Невозможно для всех быть хорошим, красивым. Сколько меня пытались хаять, ну не могу я быть для всех хорошей, да, не могу я быть для всех супер-пупер. Я такая, какая есть, я этим горжусь и вас заставляю любить себя такими, какие вы есть. Не надо одевать маски, не надо подчиняться дудкам. Мне всегда говорила фразу моя мамулька, да, любимая моя женщина. Миллион скажет, прыгай с обрыва, если ты прыгнешь, ты овца, если нет, ты волчица. Извините, не хочу быть жареная, как это шашлык, на мангале. Вы сделайте выбор. Будет разочарование, да, мужчина наш поймет, что он очень сильно ошибался, поддаваясь влиянию окружающей среды, да, поддаваясь вмешательству, да, таких советов других людей, даже это близких друзей, он очень сильно будет разочарован. Ну, давайте теперь посмотрим. А что же наша красавица тут гремит, да? Ну, что могу сказать? Несмотря на эту бешеную страсть, несмотря на то, что она по жизни сердцеедка, да, но та сердцеедка, которая всегда имеет море поклонников, та девчонка, которая вот так вот щелк, орда, но она умеет любить, а вот это сердце ее в пух и прах разбито. А потому что из-за своей страсти, из-за того, что она одевает розовые очки, прощает, да, находит оправдание своему красавцу, она поймет однажды, что она всего лишь навсего легкая добыча. Ее использовали, ею поиграли, ее поимели, извините за мой французский. Ради чего? Надо говорить слово ради секса или не надо? Надо говорить ради удовольствия в этой жизни или не надо? Подстрахуйтесь, я стелю вам сейчас соломку. Подумайте о том, хотите вы быть раздавленной как мясо, или вы хотите все-таки доказать, что вы не на ту нарвались, что вы императрица, что вы знаете себе цену, вы не под забором себя нашли. Вот именно сейчас об этом задумайтесь, именно сейчас объясните этому красавцу, да, кто он, куда идти и кто вы, и как вам надо подходить. Ползти на коленях с цветами, либо ищи там легкую добычу, да, топчи об нее ножки, да, что ты там хочешь с ней сделать, со мной это не пройдет. Вы королева жезлов, женщина, которая умеет жить, умеет любить, умеет оберегать и умеет нести добро. Не забывайте это. Ну что ж, посмотрим то, что совсем стучит, совсем уже близко у нашего короля Пентаклей. Болезнь у нас идет, недуг у нас идет, нам тяжело. А почему? А потому что возвратка, да, потому что бумеранг. Могу вам сразу сказать, что 80% действительно человек заболеет, он начнет по вам пытаться писать, начнет сообщать, что мне плохо, я заболел. Причем вышли хронические детские заболевания, да, на самом деле. Обратите на эту красивую карту, бумеранг. О чем это говорит? Возвратка всегда идет, обратка всегда находит.
своего адресата. Есть два правила, которые не может изменить никто. Планета круглая, и бумеранг никто не отменял. Наш красавчик получит этот бумеранг. Но 20%, к сожалению, большому, особенно я это говорю как мама, заболеют дети, да, и будет страшно, и будет болезненно, да. А почему мои дети болеют? А почему плохо становится? Ведь он же не поймет, а при чем мои дети виноваты? А потому что дети наше продолжение. И когда взрослый мужчина делает больно девочке, которая, извините за мой французский, не под забором себя нашла, у которой тоже могут быть дети, принципы, мировоззрения, да, которые в этой жизни тоже ибо пашет, не буду говорить французское свое слово, либо пытается отдавать все, что у нее есть. Нельзя обижать. Нельзя. Потому что либо ему, либо достанется. Очень скоро вы узнаете информацию, как заболел он, либо мне этого меньше всего хочется на свете, заболели его дети. Дети ни при чем, но они виноваты только в том, что они дети того папаши, который почему-то решил, что он может поиграть с чужими чувствами, может поиграть с чужим сердцем, да, что-то он решил, что он царь и бог такой, да, пуп земли, блин, да нет, ему скажут, что не пуп земли, ты дырка от бублика. Ну, посмотрим, что стучит у моей девочки, да, какая информация. Моя ласточка, хочу сказать, несмотря на то, что судьбу не изменить, да, как говорится, что начертано на судьбе, тому и сбыться, всегда говорит такая карта, как бы ни было тяжело, как бы ни было больно, но у девочки идет процветание, открываются новые пути, открываются новые дороги. Да, напишет, позвонит, да, он будет жаловаться, он будет говорить о своей жизни, да, ему будет тяжело, и вы поддержите, но знаете, что самое интересное? Вы не можете не быть звездой, потому что вы ей рождены. Вы не можете игнорировать то, что вы богиня, потому что вы от богини. И вот этот красивый мост, да, при букете цветов говорит о том, что вы расцветете, о том, что вы похорошеете, о том, что даже понимая адекватно, что от вас хотят, и вы не сможете, это кармические, судьбоносные отношения, от них отказаться, но при этом вы будете принимать любую информацию, сидя на коне, да, с жестом вау, и кайфовать от этой жизни. Я соломку стелила. Не позвольте, чтобы надавили на жалость, вашу жалость. Не позвольте сломиться своему седлу и упасть с лошади. И тогда все будет в шоколаде. Ну что же на пороге стоит у нашего короля? Такой практически экспресс-расклад. Алчность. Снадобье. На пороге стоит тот факт, что наш-то красавчик не только вам нужен, да, он нужен еще кому-то, да, тут есть у нас третье лицо, есть у нас третья красавица, и здесь будут попытки его приворожить, заворожить, соблазнить, да, потому что зелье присутствует в зелье. И как профессиональный таролог я могу сказать, его будут пытаться на него навести магическое воздействие, чтобы он вас отвернулся, да. Из-за чего? Из-за алчности. В чем он может допустить ошибку, да, поддаться своим грехам. А самый главный грех какой? Гордыня. Я же крутой, я же мужик, что это я должен за кем-то страдать? Ну так природа сложилась, мальчики мои. Вы когда думаете двумя головами, да, головой, головкой, вы почему-то говорите фразу «я ни при чем». Спрашивайте там. Вопросы. Природа также сделала женщину либо богиней, либо мясом. Если вы выбираете мясо, базара ноль. Но вам же всегда хочется богиню. Какие тогда претензии к нам, да? Нам надо жертвы приносить. Я так опущу ту планку и скажу, да, в старые времена императрицам, богиням, да, королевам, там, воздыхателям жертвы приносили. Не просто конфеты и цветы, жертвы. Когда вы хотите делать счастливой ту, ради которой живете. А если вы хотите, чтобы ради вас делали, то I'm sorry, тогда рядом с вами мясо. Тогда пользуйтесь тем, что есть, и не обижайтесь. Но по факту здесь действительно у нас мальчику светит гордыня, попасться в узды, попасться в приворот, а потом, конечно, он пожалеет 100 крат. Вы помните верхнюю карту, да?
это поддался на свои эмоции, да, это не смог сдержаться, обиделся, он обиделся. Мальчишки, не обижайтесь, правда. Ведь я же не про всех говорю, я же сказала сигнификацию, да, поэтому без обид. Но в данной ситуации я хочу сказать о человеке, который считает, что он крутой, что он царь и бог, на самом деле он половая тряпка, только потому, что он считает, что он выше всего. Мои солнышки, выше всего есть истина, есть высшие силы, есть такая маленькая правда-матка. Женщина рожает потомство, а мужчина обязан это потомство обеспечивать едой и кровом. Еще когда люди не умели говорить, еще когда были племена, которые не умели разговаривать, такие заросшие в шкурах, это правило соблюдалось. Мозгов там не было. В чем проблема в 21 веке, имея мозги, от этого отрекаться? Ну ладно, я сегодня многословно, эмоционально, на меня так действует лес. Посмотрим, что же у нас на пороге стоит у нашей красавицы. Святая вода, императрица и свобода. А наша красавица сегодня на пороге чувствует то, что она может добиться в жизни всего, абсолютно чего хочет. Абсолютно. Она очищается. Действительно, может, кто-то проходит чистки. Она омолаживается. Помните, я вам говорила? Императрица. Я сказала это еще до того, как выложила карты. Вот вам карта вышла. О том, что вы можете быть свободны от его занудства, от его правил, от его тактики. Да, ты мне... Да что тебе должна, мальчик мой? Ты что, пошутил? Ты мне должен только потому, что я богиня, я императрица. Не я тебе должна. Вот правило. И вы, это, мои солнышки, на пороге. Очень скоро поймете. Более того, когда вы это поймете, вы будете вкладываться в себя, любить себя, радоваться жизни, да, кайфовать. У нас солнышко светит. И когда вы будете кайфовать, мои ласточки, мои девочки любимые, вы поймете, что таких королей вокруг вас, ну, штук 100 наберется как минимум, а может быть и больше. И зачем тогда страдать и мучиться ради лишнего «люблю», ради лишнего цветочка, либо ради лишнего завтра в кафе схожу, если сегодня вам могут открыться новые горизонты. Вы можете сегодня получить все, что вы хотите. И хочу сказать, да, у императрицы идут крылья. Что же откроет двери нашему королю? Вау! Но он помудреет, он осознает. Я хочу сказать, что он осознает, он пожалеет. Очень сильно пожалеет. Он поймет, что он теряет. Мудрость, да, он поймет, в чем он совершил ошибки. Это, кстати, редкость, когда мужчина это понимает. Для меня это уже царь и бог, честно вам хочу сказать. Потому что 1 из 1000 мужчин только может осознать свои ошибки, признать и исправить. Все остальное так себе, надвое. Этот мужчина. Вот если смотрит мальчик, этот мужчина, я уже горжусь. Он осознает, он приобретет мудрость о том, что он был неправ. Он поймет, да, и тут идет карта звезда, он будет долго думать, он долго будет переваривать. Но то, что он отвержен, почему он отвержен, какие сделал ошибки, двери, которые откроются, это понимание своих косяков. Это круто, могу сказать. А что же у нашей девочки откроется? Вау! Вы знаете, вот сама по себе карта сеть плохая, но когда в этой карте рог изобилия, когда в этой карте знания, когда открыты двери, когда понимание, ну это же супер. Что вам открывается, девочки? Нам открывается счастье, благополучие, стоит на вашей пороге. А я бы сказала так, владение по своему миру. Пусть это будет ваш мир, но будете владеть. Новые знания, новые понимания, какая-то свобода, какое-то, знаете, вот то мышление, не по мне, да пошли все нафиг, потому что я родилась для себя, я себя люблю и будет так, как я хочу. Поэтому можно было сказать красиво одним словом счастье, да, но когда императрица, женщина, в своих сетях держит благополучие, держит знание, может подчинять людей, ну разве это не счастье? Ну что, мои солнышки, приступим к самому главному. Чем же наш король успокоит сердце? Солнце Ирида. Я бы сказала, вами. Потому что я так подозреваю, что вы для него солнце. И вы для него богиня, да, Ирида. Богиня радуги, солнца. Он может успокоить свое сердце только вами. Он наконец-таки поймет, что вы за женщина. И он поймет, что вы не мясо. И он поймет, что любя вас и служа вам,
он реально становится счастливым, а не слушая всех, да, вокруг, когда он в уши там что-то лепит. Поэтому вами он успокоит свое сердце служением вам, если это будет красиво. А чем успокоит? Ласточки мои. Чем вы сердце успокоите? Маскарадом и подчинением. Тем, что мужчина снимет свои маски и полностью подчинится вам. То есть теперь игра по вашим правилам. Теперь, мои сладкие, вас любят. Теперь, мои солнышки, успокаивается сердце тем, что в этой жизни все жестоко. Вы знаете, вот когда ты стараешься для любимого человека, душу вкладываешь, да, когда ты все по максимуму даешь, ты для него ничто. Но как только почему-то мы, девочки, включаем стервозность, мы включаем какие-то там сук, да, мы становимся, оказывается, любимыми. Мужчина, что вы делаете с нами? Вот мне хочется просто спросить, зачем вы из нас делаете плохих? Почему, отдавая вам все, вы нас не цените? Когда мы вас забываем и показываем, что вы теряете, вы начинаете ценить. Одуплитесь. Вот если на меня вдруг посмотрит хотя бы 1, 2, 3 мальчика, да, поймет свои ошибки и начнет ценить ту женщину, которую имеет, и поймет, что с первого дня, независимо от того, в халате она ходит, полненькая, либо худенькая, в косметике, либо не в косметике, но она его, и он хочет быть с ней всю жизнь, он скажет: ты моя богиня, моя и для меня. И если тебе плохо, виноват я. Вы скажете мне спасибо через год. Ваша женщина будет самая красивая, самая сексуальная, самая счастливая. И завидовать вам будут все от того, что у вас такая женщина. Красота женщины зависит от 2 причин. От свободы и от мужчины. Если мужчина не может дать, в свободе она получит то, что хочет. Люблю, целую. Такой экспресс-расклад, немножечко юморной, но, увы, с истинной, правдой маткой. До новых встреч!